Однажды на свет появился маленький сон. Никто не знал, кому он принадлежал. Сон был настолько маленький, что однажды он подумал: «Я не хочу исчезать. Как мне заставить людей смотреть меня?» И однажды к маленькому сну пришла идея. «Я дам людям возможность создать свой мир. И тогда они останутся со мной навечно». Храбрым малым воином дева первая была, расчищая себе путь и меч в руке держа. В странную страну чудес она попала вновь, и струилась вслед за нею вражеская кровь. Но однажды ночью страшный лес в глубине стала узницей она избегла во сне. Если бы не свет, то новый был мир на все. Владенный хрупок был страны чудес певец, своим чудным голоском разбил много сердец. Сладко лживой фальшивник проникнулся народ, мир, что создал юноша, был весь из скверных нот. Но конец печальной у истории его, пули одноглазого он был лишен всего. Через его сердце стали розы прорастать, кто его любил, тот вскоре начал умирать. Принца девушка была прекрасна и мила, нежностью и лаской всегда окружена. Но ее мотивы были словно мрак черны, жители ее страны тонули в грязной лжи. Но боялась Принца, что ее не спасена, и разбила зеркало свое. Чай попьем под кустом, что вижу вдалеке. И королева пригласила нас на бал. Увидим мы страну зеркал. Парочке двойняшек суждено Алисой стать. Любопытство от природы не дает им спать. Наконец уснув и вслед за кроликом упав, эти близнецы искали множество забав. Ночью брат находчивый был, но на рейтинг тунецкой себе первый уходил.